Слово для выступления предоставляется постоянному представителю президента и Кабинета министров в Конституционном суде Молдубаеву Алмазбеку Тавалдыевичу. Пожалуйста, пройдите к трибуне. Микрофон включите. Извините. Уважаемые судьи Конституционного суда, изучив материалы обращения, прикрепленные материалы, мы считаем, что указанные статьи, пункт 11 части 1 статьи 35, часть 1 статьи 260, которые регулируют полномочия прокурора, что они не противоречат части 4 статьи 100 и части 1 статьи 101 Конституции. В данном случае уже, в принципе, мои коллеги, мы говорим о том, что прокуроры, на них в соответствии с Конституцией возложен надзор, в том числе за органами следствия, ОРД, которые осуществляют, и они в рамках своих полномочий могут отменять решения, давать письменные указания, соответственно, вести надзор, гарантировать гражданам нашим соблюдение законности, рассматривать их жалобы. И в данном случае мы, в принципе, считаем, что указанные нормы не противоречат Конституции, поскольку это право прокуроров, потому что этой же Конституцией на прокуроров возложен, скажем, в пределах своих полномочий обеспечивать законность в ходе расследования, при возобновлении, здесь не будем делить, да. Но мне интересным ставится постановка вопроса, который обращающая сторона говорит. Есть решение следователя, которое подтверждено судебными актами. Не бывает решений следователя, подтвержденных судебных актов. То есть, когда следователь, фамилия, кто прекращал? Мусаев. Который Мусаев прекратил уголовное дело, не было судебного акта, а законности был было обращение признать решение следователя Мусаева о прекращении уголовного дела незаконным, необоснованным и обязать его устранить данное нарушение, которое подала потерпевшая. Суд, изучив материалы дела, он не вынес решение признать решение Мусаева законным, он не нашел оснований для отмены этого. То есть мы вот здесь такая грань, да, не бывает решений судебных актов, которые говорят, судебный акт о подтверждении законности решения следователя. Нет, в тот момент потерпевшие обратились в суд и сказали, просим признать решение следователя Мусаева незаконным, необоснованным и обязать устранить. Это, по-моему, 132 статья УПК, это судебный контроль. Обратились к следственному суде, следственный судья, изучив дело, он не вынес решение о признании законным и обоснованным решения следователя Мусаева. Он вынес решение об отказе в удовлетворении заявления потерпевшего. Не было оснований. Там были решения гражданского, было следственные материалы, но суд не нашел оснований для удовлетворения ходатайства потерпевшей стороны. Не было судебного акта о подтверждении. То есть на тот момент ни потерпевшая сторона, ни прокурор не смогли доказать суду, что есть основания для отмены и возобновления следствия. То есть, и сейчас, когда обращающая сторона стоит, что наличие постановления о прекращении уголовного дела, подтвержденное решениями судебных, нет таких документов. Решение следователя о прекращении подтверждено решение судов. То есть, это, если их следовать логике уважаемой обращающей стороны, то следователь, вынеся постановление о прекращении, в чьих интересах никто не подает о подтверждении законности этого решения. Всегда подается заявление об отмене по каким-то основаниям. На тот момент, возможно, я материалы дела не изучал, но мы не можем на сегодняшний день констатировать тот факт, что есть решение следователя о прекращении дела, подтвержденное судебными решениями, которые нужны. Это акт следователя, который был оспорен в судебном порядке, и суды не нашли оснований для отмены, но в дальнейшем есть какие-то материалы, если появятся новые материалы, то не нужно подавать по вновь открывшимся, пересматривать судебный акт. Если есть надзирающий прокурор, и он найдет достаточно какие-то новые обстоятельства, если кто-то
должен быть допрошен дополнительно, либо кого-то надо опросить, какие-то запросы сделать, в принципе, прокурор вправе отменить. Само возбуждение уголовного дела, как мы недавно рассматривали, она не нарушает. Это нужно для проверки правовой процедуры. Мы об этом уже в решении суда 23 мая мы это обсуждали, и поэтому сказать, что позиция чуть-чуть истолкования неправильная, нету на сегодняшний день в рамках этого нашего судопроизводства конституционного, нет решения следователя, подтвержденного решением суда о его законности. Есть решения суда, которые отказывают в его отмене, но не подтверждают законность. То есть здесь вот такой момент есть. Это в практике часто обращаются, оспаривают возбуждение уголовного дела, оспаривают назначение экспертизы, отказ назначений, прекращение оспаривают. Но нет ни одного судебного акта, настоящим решением суд подтверждает законность принятого решения. Нет. Настоящим решением суд отказывает в удовлетворении ходатайства и не находит оснований, соответственно, судебное решение. И говорит о том, что решение о прекращении подтверждено судебными инстанциями. Решением, только рассмотрев дело, получив по существу дела рассмотрев, то мы тогда только можем констатировать о том, что может речь идти о том, что было закончено надлежащим образом следствие, направлено в суд, суд допросил всех свидетелей, исследовал все материалы дела, и только после этого вынес решение. И если мы об этом решении говорим, то, конечно, оно может быть отменено вышестоящей инстанцией. Если сроки прошли, и должны быть основания, там глава 53 по вновь открывшимся обстоятельствам. А в ходе досудебного разбирательства, это в ходе следствия, то это, да, в принципе, решения могут отменяться и могут, ну, грубо говоря, то есть решения могут отменяться, пересматриваться. Это и есть процесс уголовного судопроизводства. Возбудив какое-то дело в отношении кого-то, потом прекратив, обжаловав его по формальному образом, и это не есть, что правосудие состоялось, нет. Это была стадия, было прекращено, стороны оспорили, нет. Но если, например, прокурор вот, в отношении фамилии, вот, который отменял, который выговор получил, то есть если бы этот прокурор, взяв это дело, он не отменял судебные акты, он не лез процедуру судопроизводства. Он не отменял. Он отменял решение следователя в рамках своих полномочий. И если бы он, мотивируя, сказал, что да, решение было обжаловано до Верховного суда, однако я, как надзирающий прокурор, нашел новые какие-то обстоятельства, не надо обращаться, отменять решение, обращаться в Верховный суд и сказать, ваш отказ будем отменять. Нет, он должен это было надлежащим образом отмотивировать, написать, что появились какие-то обстоятельства, свидетельские, документы, бухгалтерские обстоятельства. И, соответственно, указав все это и отмотивировав, он вправе отменить и, дав письменные указания, провести дополнительную проверку по результатам, принять законное решение. То есть, соответственно, уважаемый суд, я считаю, что есть, скажем, считаю, что есть проблема в ВПК, я сейчас про это скажу, то действительно в ВПК вот при, скажем, там таком взгляде, при данном частном случае, как бы со стороны получается, да, есть решение, которое подтверждено, нет, не подтверждено, а которое пытались отменить, но ему суд отказал, но и то, что когда есть такие решения, действительно в ВПК, возможно, нуждается в каких-то дополнительных нормах, именно регулирующие вопросы, скажем, отмены решений следователя, особенно о прекращении дела, да, которые должны быть, да, четко как-то регламентированы быть, что это должно быть какое-то мотивированное. Мы же, например, в статье о судебном приговоре пишем, да, что должен содержать мотивацию, причины, выводы суда, почему он пришел о доказанности вины или о необходимости оправдания. То есть, соответственно, какая-то норма должна быть. Действительно, в данном случае есть вопросы, но однозначно сказать, что вот эти две статьи четко
противоречат Конституции, конечно, это не так. Но действительно УПК нуждается в части того, что именно вопросы прекращения дела, это почему у нас болезненно относится. Вот судебная практика за все годы показывала, да? Следователь прекращает, вроде все, человек успокоился, работает, уехал за границу. В рамках проверки городская прокуратура, говорит, республиканцы отменила. Человек уже забыл про это дело, человек узнает, что он в розыске, что его ищут. И именно это тоже, как бы скажем, итоговый документ досудебного производства. И я считаю, что, конечно, УПК нужна какая-то статья, которая бы регламентировала основания отмены, что должно содержать решение, ответственность этих лиц, которые на себя берут решение отменить. Например, вот не ходя далеко, видно, что было гражданское судопроизводство, потом, в принципе, само возбуждение в рамках этого дела, вот из того, что я услышал, конечно, недопустимо, потому что это гражданско-правовая сделка, и которая уже подтверждена судебными решениями, как такое возбуждение не должно было быть, ну, априори. Ну а в целом говорить о том, что вот эти документы, сейчас нынешняя редакция, она не противоречит. Но я думаю, УПК нуждается в доработке с точки зрения, чтобы когда прокурор отменяли, или ну в основном вот это речь идет о полномочиях прокурора, должна быть определенная статья, которая бы это регулировала, была мотивация. У меня все, уважаемый.